Добрый день, дорогие телезрители! Вы смотрите передачу «Барыс», и сегодня мы расскажем вам о жительнице села Чапчалган Амгинского улуса Эльвире Пестеровой. Добрый день, Эльвира Васильевна. Добрый день. Расскажите нам про себя. Ну, если говорить про себя, то я уроженка города Якутска. Родилась в Якутске и до 19 лет там прожила. Потом закончила ИПУ-2, педучилище номер 2, и приехала сюда по распределению в Амгинский район с 1988 года. И работала вначале в детсаде. Вот сейчас мы, кстати, находимся в этом же здании. Раньше это был детский сад. Я на нем первое мое рабочее место в Амгинском районе. Ну и в данный момент я работаю педагогом-библиотекарем, классный руководитель 10 класса и по профориентации в школе. Помимо этого я самозанятый и предприниматель. У нас есть турбаза, которую мы получили по дальневосточному гектару, 4 га на семью. И на турбазе мы вот занимаемся пчелами, я занимаюсь. Очень люблю мед. Вот у нас мед немножечко есть здесь. Турбаза, земляничка. Мед. А пчеловодство – это безотходное производство. И вот уже с 2020 года мы занимаемся пчелами. Я и семья моя помогает. У меня 2 детей. Муж и внучка есть. Дети уже взрослые. Поэтому, когда я вышла на пенсию, я решила заняться чем-то для души. Получила вот этот дальневосточный гектар на всю семью, как говорила, и подумала, что турбаза очень в красивом живописном месте, она была на берегу реки Анга стоит. И вначале там фотографии тоже есть. Мы поставили 4 столба. 4 га это сказать легко, мы потихонечку ее начали обустраивать. Вначале делали. Потом сидела дома по телевизору и смотрела, как на пенсию вышла. И думаю, показали одного мужчину, как раз по НВК Саха. И этот мужчина говорит, вот приходите ко мне, мы в Якутии, оказывается, пчел держим. Так как я люблю мед, я решила попробовать. Вначале познакомилась с Поличкой Евгением Леонидовичем. Познакомилась через своих родственников. Он, оказывается, одноклассник моего зятя. И он приезжал к нам, договорились, что я в бизнес-инкубаторе удаленным резидентом зашла, в Амгинский бизнес-инкубатор. Отдельное спасибо этому нашему бизнес-инкубатору амгинскому. И вот тогда Александрова Зинаида Викторовна была директором бизнес-инкубатора. Она постоянно отправляла на какие-то семинары, на курсы начинающих резидентов, которые хотят предпринимательством заняться. Я вначале начала ездить в Якутск, и вот пригласили мы Поличка Евгения Леонидовича, и он начал обучать нас пчеловодству. Потом нужно было доставить пчел в Амгу. Узнала, что есть такой человек, Залялов Марат Рафаилович, и он привозит прямо в Амгу пчел. С ним познакомилась. После этого я обучилась еще, в бизнес-школе училась тоже, и обучилась на пчеловода. У нас очень хорошо, что обучают якутский сельхозтехникум прямо здесь, на месте в Амге. Это очень большое спасибо Дмитриевой Марфе Егоровне. Марфе Егоровне. И вот она и пригласила Марата, и Марат нас обучал. Пчеловодство – это безотходное производство. Вначале мед я хорошо получала первые годы. Держала вначале 2 пчелосемьи, потом с каждым разом больше. Последние 2 года меда не очень много. И поэтому я решила попробовать продукцию пчеловодства. Постоянно участвую на ярмарках ИДГ. Временами у меня продукции пчеловодства до 17 видов бывает. Там я пергу продаю, мазь делаю из этих же пчел самих. Это пчелиный подмор называется. Пчелы живут всего 40-50 дней. Из них и из воска делаю я
мазь для суставов, пчелка. А рецепт получила я от наших пчеловодов Якутии. Марии Орлосовой и Кюней Тимофеевой. Ага, наши вот тоже продвигают, которые пчеловодство в Якутии. Потом я решила делать вот саше флорентийское, тоже из воска. Пробую, да, делать. Ну, в разных вариациях. И цветом играю тоже. И как раз. Потом пришла мысль, что можно делать свечки. Вначале возмущалась, а теперь что-то мне понравилось. Свечи делала на благосостояние, там разные. Называется «Благосостояние», первую свечу я делала. А вообще самую первую я на любовь делаю для родственников. Ага, когда делаешь свечи, это из воска все. Воск, потому что у нас свой. Ну, воск я покажу. Вот кусочек воска. У нас есть тоже. Это соты. Но здесь они немножко темные, потому что здесь, может, перга есть. Ага, немножечко. Вот кусочки отваливаются. Потом я... Ну что вот. Вот это вот вощина. Вот из нее делается хорошо. Ага. Это в рамку вставляется. Потом они вот уже пчелки сами туда вот уже мед забивают. Нектар приносят. Все зависит от погодных условий. Какая погода будет, хорошая, там плохая. Если хорошая погода и вовремя дождь идет, то и меда много. Мед, когда откачиваем, вот я на сито ложим марлю, потому что мед при откачке, он через медогонку, когда прогоняем, он 2 степени очистки. Вот это 3-я, даже 4-я, ему несколько раз. И вот здесь есть перга тоже, и сами пчелки. И очень полезно для здоровья это. Ну, для бани. Можно натереться, мы же кореан сауну ходим. Там натирают медом же. Вот это то же самое. И кожа такая хорошая становится. В открытом доступе у нас есть вот мази из сот. Вот можно из воска делать. Это я брала. Потом здесь у меня здесь флорентийское саше есть. Вот флорентийское саше. Для чего оно? Так. Потом, когда воск плавишь, то здесь есть такое понятие, как мерва пчелиная, жидкая. Вот ее используют для ванны. И, кстати, помогает она при заболеваниях кожи. Вода, которая остается при плавлении воска, вот ее не выбрасываешь, такая черная, она богата микроэлементами. Потом есть прополисный холстик, такое понятие. Это ткань, которая закрывает улья. Вот ее вот полезно. Вот я тоже продаю. В данный момент у меня сейчас нет с собой. Ага, прополисный холстик тоже помогает при болезни, потому что прополис в чистом виде там получается. Забрус тоже вот есть. Забрус – это верхняя крышка сот. Когда мы мед начинаем откачивать, вот вначале срезаем вот его слой. И потом уже вот эта крышка восковая идет, а потом уже мед откачивать начинаем. И его тоже отдельно продаем. Тоже очень полезно для здоровья человека. Вообще пчеловодство, оно, постоянно говорю, безотходное производство. Вчера вот я решила, и постоянно я экспериментирую, пробую. И вчера вот я решила попробовать сделать, вот у меня получился, я медовые леденцы делаю. А тут у меня вот с медом и с бадьяном для привлечения удачи и богатства. Потому что бадьян считается счастьем, приправа счастья, а мед, он как чтобы деньги прилипали, называется. Это в чай ложится. Чай или можно ванну принять с ним. Ну, помимо этого, я еще депутат районного совета. У нас. И вот свечки мне нравятся еще вот для дома. Я сама кручу вот свечи себе. Просто крученая свеча. В интернете училась я все через интернет. YouTube и вот сама. Что чаще всего покупают? Чаще всего покупают забрусы, потому что он недорого стоит. Покупают вот также вот эти вот саше. В принципе, все покупают. Свечи вот эти вот. Кому-то вот тяжело на душе, они вот такую покупают. Кому-то нужна удача, они такую покупают. Кому-то желание исполнит, такую покупает зеленую.
Кому-то деньги привлечь, вот тоже вот. Они вот запахом же и все с денег. Вся продукция со смыслом не Вся продукция со смыслом, ага, и на турбазе очень много трав растет, ага, и растений. И я еще чаи делаю. Ну, чаи я в 24 году сертифицировала. 5 видов амгинских чаев. Сертификат у меня есть. Амгинский чай, денежный чай, на благополучие, на благо называется, и ближе к природе, там разные чаи у меня. Ага, чаи тоже делаю. И вот пчелиный подмор, кстати, этот пчелиный подмор, пчелы сами, они как лекарство тоже. Ну, самый простой способ – это 2 столовые ложки, они даже не как лекарство, а для снижения веса еще есть. 2 столовые ложки вот этих пчел на ночь на пол-литра в термос заливаешь кипятком и утром процеживаешь и пьешь как чай. Она для укрепления иммунитета и вот тоже. Людям интересно, они покупают. Вообще они нравятся, и прополисный холстик тоже вот пользуется бешеным успехом. Это вот. Сколько стоит один пакетик? Ну, за 200 рублей я продаю. Сегодня мы покажем, как делается флорентийское саше из пчелиного воска. Вот, ага. Это еще один вид моего заработка, как самозанятого. Помогут мне в этом, значит, Баишев Мирослав, ученик 9 класса нашей Чапчелганской школы, и Медловец Григорий, ученик 9 класса, а это 10 класса, да? Правильно сказал. Угу. Ну, давайте начнем. Для этого мы приготовили здесь, включай плитку, Слава. Вот, ага, я включила пятерку. Показываю, это вощина, это воск. Ага. Воск еще отдельно покажи, вот, который вот есть. Вот другой тоже был. Ага, вот тоже в ульях у нас есть. Это спасики мои. И это вощина. Так, побольше сделай. Еще положи. Это сломанная вощина. И вот Слава будет сейчас воск топить. Ага. Значит, туда ломаешь восковый мелок. Это фиолетового цвета. Так, и добавляет это масло лаванды от моли, и она для семьи 4 капли хватит. Так, и масло пачули, привлечение денег. Все деньги хотят. Тоже 4 капли. Ага. Сейчас оно растопится, и мы вот формочку приготовили силиконовую. И трубочки. Трубочки, наверное, дай, пожалуйста, ага, Грише. И она будет фиолетового цвета. Она как раз все растает, но мы зальем. А Гриша там специально еще пинцетик возьмет и украшение поставит туда. Угу, так, вторую. Какая-то черная получилась, да? Еще добавь сюда. Угу. А ты аккуратненько уже цветочки туда ложишь. О, нужно еще чуть-чуть подождать. Воск застывает быстро, в принципе. Тоже этот фиолетовый добавь чуть-чуть. И масло. Эта силиконовая форма, она очень хорошо, эти формы по-простому это отходит потом воск от нее. Пробовала разные, а вот это лучше. Такие восковые саше я продаю на ярмарках. Они стоят примерно 300 рублей, потому что она привлекает богатство, благополучие в семье. Они потому что с ароматическими маслами. Вот как она застывает, она вот светлее становится. Ну, Гриша со Славой молодцы, так хорошо сделали, получается. Могут они потом уже сами так делать. Воск в свободной продаже тоже продается, можно купить. А этот воск, который вот сейчас используем, он натуральный с пасеки. Это с вощины.
Это из соты, сломанные соты, и из рамок сотовых тоже. И сзади можешь показать. Вот вытащишь когда дырочку. А эту трубочку покажи. Сзади тоже. Нет. Угу, на камеру. Угу. А с другой стороны. И маленький тоже покажите. Гриш, тоже можешь показать. Зимой я занимаюсь еще юридическими услугами. Я оказываю юридические услуги удаленно. Значит, помогаю людям получить накопительную пенсию из негосударственных пенсионных фондов, потому что многие не могут получить. Ну, нету этих фондов здесь в Якутии у нас, и в Якутске нету. Получают люди, которые вышли на пенсию. 67-го года рождения и моложе. Я занимаюсь этим уже с 2019 года, уже 6 лет. А почему начала заниматься? Потому что сама, когда вышла на пенсию, не смогла получить. Ну, а я еще бывший учитель информатики. Это, там все через компьютер идет, делается. И помогаю, значит, людям имущественные вычеты получить, социальные вычеты налоговые. И исковые заявления пишу удаленно на признание права собственности на недвижимость. Земельные участки, дома. Постоянно спрос клиентов, ну, есть. Когда вот как-то люди, как говорят, сарафанное радио, да? Сарафанное радио разносит, и вот так. А на турбазу в основном мы летом уже, где-то с конца июня вот принимаем людей. Ну, там короткое время, июль. А как вы привлекаете клиентов? Клиентов мы вначале таргетинг рекламу запустили в 2019 году. Даже ничего не было, мы просто сдавали место под палатку по 500 рублей. Место сдаем, и там хоть сколько человек, но 500 рублей оплачивали и приезжали. А там как раз на берегу реки же. Поэтому людям интересно было, и потом уже они друг другу рассказывают, и вот так. Потом мы зашли 2 ГИС. 2 ГИС просто бесплатно же заходишь, как место. После этого мы зашли еще в Яндекс.Карты, это уже сами Яндекс. Звонили и предлагали тоже в Яндекс.Картах, в интернете. Бесплатно все, можно зайти. И какую-то часть рекламы тоже делали, ну вот и пытаемся зарегистрировать сейчас торговый знак, вот турбаза «Земляничка». Пока не знаю как. Ну, дали на регистрацию. Что, по вашему мнению, делает вашу турбазу уникальной? Уникальность моей турбазы, наверное, ну, нашей турбазы, правильнее сказать, то, что мы держим пчел. Потому что в Амгинском районе сейчас 70 турбаз. Ну, не на одной, ну, везде и повсюду предлагает одно и то же. Охота, там рыбалка, сбор ягод. Ага. А у нас уникальность, что у нас пчелы есть. Люди поэтому приходят, хотят покушать сотовый мед. Сотовым медом угощаем мы летом, когда там есть возможность. Посмотреть просто на пчел хотят. С какими трудностями вы столкнулись при создании пасеки? Ну, вначале нехватка знаний была. И все-таки я боялась вначале этих пчел-то. Ну, хорошо, что вот я говорю, мне вот друзья, вот попадаются очень хорошие люди в моем окружении, помогали. Вот Петрову Виктору Петровичу очень благодарна. Марату тоже Рафаиловичу благодарна. Как вы ухаживаете за пчелами и обеспечиваете их здоровье? Есть ли у вас специальные методы или практики? Ну, ухаживаю, наверное, по мере своих возможностей, как все. Раз в 3 дня смотрю примерно пчел. По первости я чуть ли не каждый день их смотрела, а по идее нельзя их каждый раз. А пчелы, когда вот их смотришь, они выходят прямо из улья вот так. А я их дымарем обратно заталкивала еще. Какой мед вы производите и чем он отличается от других? Ну, мед у меня разнотравье и отличается от других. Вот каждый мед, он по-своему уникален, потому что зависит вкус меда от растений, которые там произрастают, откуда они берут. Пчелы примерно летают от 1,5 километра до 6 километров. И у нас вот в лесу стоит прямо на берегу реки. Эти пасека, ульи стоят. И мед вот по вкусу другой. Даже если 2 улья рядом стоят, у них вот мед будет
разного качества все равно, вкуса, в зависимости от растений, какие растут. В этом году было 10, ну, пыталась 30 как-то брать, но у меня как знаний не хватило и времени не хватило. Ну, потому что они, если вовремя не посмотришь, они роятся и улетают тоже. Целое дело. Смотреть нужно. И сколько собрали? Ну, в этом году не сильно много, где-то вообще мало было. Где-то 90, ну, 71 килограмм. Ну, мой мед сейчас продается в магазинах «Огород» в городе Якутске. Я уже 2 года подряд сдаю туда. Можно там посмотреть. Что для вас значит быть владельцем бизнеса в сфере туризма и агробизнеса? Ну, это, конечно, очень ответственное дело быть владельцем бизнеса. Это все время уделять нужно же, помимо своей работы основной. Ну, я считаю, с одной стороны, что основная работа у меня предпринимательство, а вот это вот то, что я здесь вот работаю в учреждении, это как бы побочная работа. Ну, временами зимой вот получается как основная это. Каковы ваши планы на будущее для турбазы и пасеки? Есть ли у вас идеи по расширению или улучшению? Ну, идей очень много, конечно. Ну, если все идеи рассказывать, то неинтересно будет жить. Но идей очень много, и строительство там разные тоже хочу сделать. Ну, в прошлом году мы построили из новинок апидомик. Он у меня первый в Заречном районе, а так по республике он второй апидомик, потому что в Якутске есть тоже апидомики. Апидомик – это сон на ульях. Заходишь в домик, и на безопасном расстоянии для человека под лавками, прямо под нарами пчелы, ульи, и ты дышишь воздухом улья. Очень приятно пахнет. Когда люди оттуда выходят, мне так и хочется за ними ходить, потому что они пахнут медом и пергой. Что вы хотели бы изменить в туристической отрасли в вашем регионе? Я бы хотела, чтобы на туризм больше внимания обратили, потому что я люблю очень путешествовать. И вообще, почему турбаза открыла? Потому что нужно же людям места, где они могли бы отдохнуть душой и телом, релакс получить. Но у нас, с одной стороны, с туризмом дело обстоит очень плохо, потому что для туризма в основном, как сказать правильнее, чтобы туризм развивался, это нужно, чтобы вся инфраструктура была. Значит, и дороги были хорошие, и свет был. Если свет я на турбазу с боем 3 года кое-как провела, а дороги, то я молчу. Дорогу я сама отсыпала несколько раз, и все равно вот она со временем не очень хорошая. И хотелось бы, чтобы вот сейчас же у нас технологии все-таки же есть, IT-технологии. Можно было посмотреть, выбрать турбазы, как через QR-коды одинаковые. Вот все мечтаем, чтобы у нас в Амге так было же. Навел там на картинку при въезде в Амгинский район список турбаз, и вот как QR-код наводишь, и там сразу выходит там вот, дома такие, там какие условия проживания, да, стоимость, чтобы человеку было понятно. А у нас все равно как дикий туризм. Ну, вообще, турбаза, это мы ее назвали земляничкой. Почему? Потому что вот она меня вдохновляет большей частью, да. Когда мы ставили столбы, вот 4 столба на участке, я когда шла по дороге, увидела землянику. Ну, просто что-то краснеет под ногами на дороге. Земляника. И как мне одна подруга моя сказала, назови, говорит, турбазу так, чтобы было запоминающееся. Ну, решили земляничка назвать. А почему на латинскими буквами? Потому что, говорит, земляничка-то везде есть. А так, с одной стороны, туристы приезжают и говорят, это в Амге вообще с таким названием, оказывается, нет турбаз. 70 разных турбаз есть направленности, но с названием земляника или земляничка нет. Поэтому. А земляничка – это очень такое место силы. Оно место для души. Там не для шумных компаний, это просто как релакс. Человек, когда туда идешь, ну вот место силы бывает же. Человек энергию берет. Вот это вот у меня вот так же. Чисто для души. Как у предпринимателей говорится, голубой глаз. Это со временем будет, может, наверное, там
что-то. Но я хочу, чтобы она осталась более-менее такой первозданной, как бы, природе. Как правильно говорится, аутентично. Не хочу там застраивать ее всем чем-то. Ну, должно быть, если приезжают, допустим, к нам туристы, одна семья, то я уже других туристов не зову. Одна семья на 4 там ходит. И поэтому людям и нравится. Потому что там толпы народа нету, и что вот спокойно отдыхаешь. Эльвира Васильевна, спасибо. Желаем вам дальнейшего процветания и чтобы ваш бизнес дальше развивался. Ага, спасибо. Но я желаю нашим телезрителям, чтобы они нашли свое любимое дело. Помимо своей основной работы можно зарабатывать вот тем, что душе нравится. Вот как я зарабатываю. Спасибо всем.